Буквально несколько дней назад я вернулся из Сеула, с Кореи. So some days ago, I came back from Seoul in South Korea. Два места, куда нужно съездить христианам, постараться побывать. There are two places where every Christian has to try to be, Это в to Иерусалиме, visit. It's in Jerusalem, в Израиле, походить по местам, где был Israel, Иисус. going to places where Jesus was. А второе место это побыть в Сеуле, And the second place is in Seoul, побыть в Южной Корее. in Korea. Потому что почему там нужно побыть? Потому что там каждый шестой христианин, каждый настоящий верующий. Because they have real Christians there. И мы были, там одна из больших церквей, около 800-900 тысяч церковь, это доктора Йонги Чо. So they have one of the biggest church, 89,000 members, the Church of Yonggi Cho. Я был первый раз там в Сеуле. And it was my first time to be in Seoul. И очень редко кому удается побывать во многих местах. And it's rare for people to be in different places. Мы были в двух большущих церквях. We went to the two biggest churches. Одна церковь это на 10 тысяч мест. Это я не пишу этот масштаб. Это очень большое, грандиозное здание. The first church was a church of 10,000 people. It's a very big building. Да, и мы были также в церкви Йонги Чо. And we're also in Yonggi Cho's church. Мы пришли на молодежное собрание. We went to the youth service. Оно было, по-моему, в 5 часов вечера началось собрание. I think it was at 5 p.m. В зале было примерно 25 тысяч человек. There was about 25,000 people. Собрание 7 служений в день идет. They have 7 services in the day. Зал практически полный до отказа. И начинается собрание с 7 часов утра до 7 вечера. Последнее собрание в 7 часов вечера. The room is almost full, and from 7 a.m. to 7 p.m. they have services. Так, чтобы описать, потому что я снимал на камере, и там есть в Инстаграме, у меня выложены эти ролики, вы можете посмотреть. So I recorded some video on Instagram, you can check there. Камера не может передать все, что там, ты чувствуешь, и все то, что ты видишь. But my camera couldn't take everything. Я примерно сидел на балконе, и за мной еще было рядов 20, наверное. So I was up there, and I was. То есть еще чуть-чуть побольше, чем чем больше мы здесь сидим. И проповедник был от меня 500 метров. And the teacher was 500 meters away from me. Я сижу, эта точка какая-то маленькая там стоит. I was looking at them, it was хорошо были мониторы, можно было видеть лицо этого проповедника. And there were a lot of screens, we could see the соответственно, вы понимаете, там я прошел еще по балкону рядов, наверное, 50. И там под балконом, это везде люди, это зал на 30 тысяч мест. So I was up there, and down there were a lot of people, about 25,000 people. Очень мощное служение было много молодежи там, почти вся молодежь была. And we had a wonderful service with a lot of young people. И также посчастливилось ездить, может быть, вы знаете, если вы читали книги какие-то, по-христиански, вы, может быть, читали про молитвенную гору. So if you read some books, you will read about молитвенная гора, the mountain of prayer. Это, знаете, как вам объяснить, это как база выезда, это христианская база, да, такая по-русски объяснить вам. The mountain of prayer is like the Christian basis. Стоит очень большой комплекс, где мы жили, находились, он таким полукругом находится, большим таким 4 этажа, комнаты, где люди живут. There's a very big complex with 4 stairs. Зал на 3000 мест, богослужения. И потом несколько еще больших помещений, где дом для матерей, дом милосердия, еще какие-то дома для служений, для жилья. And there are many rooms. Большие дома. There's a big room for service, and there are other rooms. И есть молитвенные эти гроты, где молитвенная гора, где молитвенные там комнаты, там целый ряд, 180, по-моему, этих ячеек, таких, небольшая комната ростом, такая не вышиной. And there are kind of caves for prayer. Кейс, точно кейс. Чемодан, больше никак не обозвать. Там заходишь туда, в эту комнату, и там есть лампа, вентилятор, и небольшой столик, и коврики, больше ничего нет. There's a light, there's a bed, and there's a carpet, nothing else. Всю ночь там молитвы, с этого места поднимаются к Богу. Люди кричат, там молятся. And for the whole night, people pray, people lift prayers to God. Мы жили в церкви, примерно зал был на 500 мест. So we lived in that church. В церкви очень красиво, очень устройство, очень, люди очень ценят, держатся за Бога. So people really value God. Очень сильно поднят этот, знаете,
вес служения очень сильно, люди ценят служение. So people value the service. И мы заселились в эту церковь, мы жили там на 4-м этаже, по-моему, этой церкви, на последнем. And we're living in that building, in the building of the church. И мы поднимали нас на молитву в 5 утра. Приходили, говорят, не забывайте, не опаздывайте на молитву, потому что корейцы не опаздывают на молитву. At 5 a.m. we're getting awake to go for the И prayers. мы And в we're 5 told утра to be вместе с late. ними поднимались на молитву, мы приходили, молились. И я вам скажу, весь Сеул в 5 утра молится. So at Весь 5 Сеул, a.m. все церкви молятся. Как бы, знаете, такая внегласная договоренность между ними. Они в 5 утра поднимаются, начинают молиться. И неважно, это воскресенье, это суббота, с молитвы все начинается, и потом дальше уже начинается рабочий день. So at 5 a.m. the whole city of Seoul wakes up to pray. Whether it's Saturday or even Sunday, the whole city wakes up to Очень, pray. очень доброжелательный, такой радушный, гостеприимный народ. And they are very welcoming people. Когда я читаю про христианство, которым оно должно быть в Священном Писании, When I read about Christianity, how it has to be in the Holy Scriptures, после посещения Кореи вы увидите, это написано про корейцев. after visiting Korea, you will see that it was written Это- about Korea. Меня очень сильно эта картина впечатлила, когда мы улетали оттуда с Кореи. So I had this strong image of impression Водитель when I вот was in этого, Korea. как назвать, транспортера этого, который самолет вытолкнул на полосу, чтобы самолет уже сам начал движение к взлетной полосе. Он вышел из машины, и его помощники подошли к нему. The driver had someone was helping him, and the helper came to him. И знаете, самолет отъезжает, и они выстроились, представьте, не встали и машут самолетом. It was at the airport, so Я знаю, я сижу, the думаю, я plane was понимаю, leaving что and he was greeting the plane. не было никакой команды из рук, и помашите самолету, там, знаете, нужно это, а просто они вот такие, и это везде просвечивается. And that's how they Они are. просто встали, знаете, это доброжелательные люди, это не, знаете, не так, когда тебе улыбаются, а потом кинут камень в спину. Это люди, которые просто вот такие, они любят на самом деле. They are very good people. It's not people who smile to you, and when you turn your back, they start saying other things. They are very wonderful. И, конечно же, это в церкви все это также, это отражается, вот эта культура самопочтения, почтение друг к другу, к пасторам, к служителям, к старцам, ко всем. То есть она везде, это воздух это наэлектризован вот этим почтением там. So it's a church that has a lot of. It's a very good church with a lot of honor for the leaders, for the pastors. И причем не восточным, а именно вот христианским, именно христовым такими вещами. Еще что-то хотел сказать. Ну ладно. Ну да, и очень хороший народ, очень добрые люди. Very wonderful people. А в церковь, когда в церкви богослужение начинается, And then when we're in the church, when the service started, люди встречают, там стоят перед церковью, проходите к нам. Ну, то есть ты стоишь, ты знаешь, ты как бы, я тоже встал с ними, тоже все welcome, in church, я всех приглашал. people stood up and they went to us to say welcome to church. Слава Господу. Glory to God. И если получится у вас, просто молитесь об этом. And if you have this opportunity, Корея just pray открытая about it. страна, она безвизовая. South Korea is an open country without, you can go there Туда without visa. просто можно купить билеты и поехать. You can just go. Там ничего не нужно, ни визы, просто нужны деньги какие-то, Да, чтобы делать. Может быть, как-то получится нам организовать выезд с церковью, чтобы мы съездили. Несколько человек взяли и съездили. You don't even need a visa, just money. And I think Аминь. we try to maybe Ну, это organize такой the whole church небольшой and go отчет there. по поездке вам сделал. Конечно, это вкратце все. Очень хорошо с нами ухаживали, кормили нас очень хорошо. Но я думал, похудею, ничего не получилось у меня. So it's just a summary I'm giving him. Is Хотя Библия you a summary of the Ничего худого не войдет в ад, в рай. of our trip there. Только тучное. Поэтому как бы я себя еще этим оправдываю. Слава Господу. Hallelujah. И давайте мы еще помолимся перед собранием. Let's pray again И благословим. before Отец sermon. Небесный, я прошу Тебя за слово, которое будет здесь во имя Иисуса. Я прошу Тебя, чтобы Твое присутствие было на этом месте. Слава Тебе и хвала. Аминь. Amen. И давайте мы прочитаем место Писания. Let's read the portion of scripture. Это Евангелие от Иоанна, 17 глава, John chapter 17, с 14 по 19 стихи. from 14 to 19. Евангелие от Иоанна, 17 глава, 14-19 стих. John 17, 14 to 19. Это молитва Иисуса Христа. It's a prayer of Jesus Christ. Это самая последняя первосвященническая молитва перед тем, как уже Иисуса распяли, и Он воскрес. Вы знаете,
And that was his last priestly prayer before he goes to the cross and dies. Мне нравится эта молитва, потому что эта молитва похожа на отчет. And I really like this prayer because it's a prayer as an account that he was giving to God. Есть молитвы прошения, когда мы просим что-то, есть молитвы благодарения, когда мы благодарим Бога. There is a prayer of repentance, there is a prayer of gratefulness. А есть молитва, знаете, когда ты отчитываешься как бы перед Богом, Бог, я сделал все, для чего ты меня отправил. And there is also the prayer of a prayer when you give account to God about what you did. Я думаю, такие молитвы у нас, христиан, должны иметь место, когда мы молимся Богу и говорим: Бог, и смотри, что я сделал для тебя. And I believe that as Christians we need to have some room for such prayers to tell God what we did for Him. Я не буду читать всю молитву, 17 глава, я хочу прочитать то, что касается нас с вами лично. And I'm not going to read the whole prayer, but I'm going to read what concerns us personally. Он молится за своих учеников. So he prays for his disciples. Первая часть, вторая часть. That's the first part. Он молится за нас с вами. The second part, he prays for us. И третья часть, он молится за весь мир, который уверует в Иисуса Христа по нашему слову с вами. And the third part, he prays for the whole world, for us, for them to И здесь believe in говорится Christ. про нас с вами, он говорит: я передал им слово твое, и мир возненавидел их, потому что они не от мира, как и я не от мира. Не молю, чтобы ты взял их из мира, но чтобы сохранил их от зла. Они не от мира, как и я не от мира. Освети их истиною Твоею, Слово Твое есть истина. Как Ты послал меня в мир, так и я послал их в мир. И за них я посвящаю себя, чтобы и они были освящены истиной. И здесь несколько моментов, таких выводов, которых я бы сделал. Первое, об учениках говорится, что их больше ненавидят, чем любят. And I said that about the disciples, it's written. Христианство, оно как бы не очень удобное для мира. It's written that the world is going to hate the disciples more than they are going to love them. Правильно, оно призывает жить не просто правильно, а по Божьим принципам. Because we are supposed to live according to the divine principles of God. Поэтому очень часто люди отказываются от того, чтобы принимать Евангелие и жить по Божьим правилам. And that's why people refuse to live normal principles in order Их to больше live according to ненавидят, God. чем их любят. Я делаю вывод из этого места Писания, потому что написано: мир возненавидел их. So Дальше написано: они чужие. Ученики, он говорит здесь, они чужие. Среда, в которую они попадают, она чуждая для их обитания. So he also says they are strange. Повернись к соседу, скажи: я чужой для этого мира. Tell your neighbor, I'm a strange person in the world. Посланник филиппийцам говорит, что наше жительство, наша отчизна, наше отечество, оно на небесах. The Bible says that our country is in the world. И поэтому ты чужой, реально ты чужой. Ты сталкиваешься с конфронтацией не потому, что ты стал жить как-то хорошо и правильно, а потому, что ты просто по внутренности стал чужим. So you are a foreigner from the inside. Это, знаете, как разведчик, который живет в чужой стране. It's like a person that lives in a foreign country. Я всегда вспоминаю Штирлица, если вы видели фильм «17 мгновений весны». Знаете, когда он там ходил по Берлину, он всегда знал, что моя страна где-то там, я здесь чужой. So now he's talking about a movie where a person was in Это, Germany. знаете, как человек, работник посольства, когда какая-то страна, у них есть посольство, представительство в какой-то стране, предположим, наше есть там в Африке, африканское посольство какой-то страны есть в России. И, знаете, послы, они знают, что они не местные, они чужие, они не отсюда. Их страна где-то в другом месте. And it's just like embassies. We have our embassy in Africa. Also, African countries have their embassies here, and the ambassadors know that they are foreigners in these countries where they are. Поэтому вы должны понимать, что вы здесь временные люди. That's why you have to understand that you are here for. Однажды придет время, и Бог призовет вас в свою страну, Он заберет вас обратно. Аминь. So one day the time will come when God will call you to go back to your country. Это очень радостная весть для христиан. It's a very joyful. Дальше, несмотря на то, что мы имеем жительство не здесь, и мы представители просто здесь на земле, мы все-таки остаемся здесь в мире. Я делаю выводы из этого места Писания. So I made a conclusion out of this portion of scripture. Более того, Он посылает нас в мир, чтобы мы жили среди этих людей. Он не собирается изолировать нас от общества. Он
оставляет нас в этом мире. So he sends us into the world. He does not try to isolate us from the world. И последний стих говорится, что Иисус посвятил себя этому процессу всему. And the last verse talks about the fact that Jesus gave himself, he committed himself to this process. Он посвятил себя тому, чтобы мы с вами были здесь, жили здесь, приносили плод на этой земле. He sacrificed himself for us to live in this world. И я делаю выводы здесь из этого еще места Писания, что у Иисуса, у Бога не было планов загнать нас в какое-то сектантское мышление или в какую-то, знаете, в монастырь, чтобы мы жили изолированно от мира. So I concluded that God has not decided to isolate us as a sect or as another group of people. И изолированные, знаете, от жизненных реалий, которые в большинстве своем несут проблемы, вы ощущаете это на себе. To isolate us from the country, from the world, from the realities of the world. А так хочется порой вообще просто на небо пойти и все, и аллилуйя. We might have the opportunity to just go to heaven and hallelujah. Чтобы все это закончилось в конце концов, и ты был с Богом и уже праздновал там этот праздник, этот пир. So that all this might end and you would be with God. Но Бог не собирается нас изолировать, забирать, но Он говорит, Он наоборот нас как бы помещает нас в жизненные вот эти реалии, которые мы жили, полные проблем, ситуаций каких-то, и ты живешь в этом мире. But God is not trying to isolate us from the world. He wants us to be in the world and to face all the realities, the problems, the situations. Радостная новость вот из этого всего, And the joyful news, то, что Он не отказывается от нас с вами. is that God is not refusing or Он ушел rejecting на us. небо и не отказался от нас с вами. He went to heaven, but he did not reject us. Более того, Он собирается возиться с нами здесь на земле. He even wants to live Аминь. with us on earth. Он собирается с нами возиться. He's about to live Он with хочет us on earth. нас взращивать, совершенствовать нас. He wants to manifest Он хочет, чтобы maturity, мы perfection in us. жили, принесли много плода здесь. He wants us to live and to be a lot of fruit. Он хочет, чтобы мы не просто были, знаете, качественными христианами, но на самом деле, оглянувшись назад, мы имели хороший и добрый плод в качестве или людей, или какие-то добрых дел, которые мы сделаем с вами. He doesn't just want us to be Christians of quality, but he wants us also to bear fruits even И towards people. он ушел на небо, And he went to но heaven. оставил нас здесь с вами, снабдил всем необходимым нас. But he left us with this. Я когда читаю Писание, он дал нам, он не оставил тебя голым здесь, никчемным, ненужным. Он дал тебе все необходимое. And he did not leave you alone here. He gave you everything you need. Самая такая главная деталь, он говорит, я с вами The буду. most important detail is that he said, I'm going to be with you. Я всегда буду с вами, я буду сопровождать вашу жизнь, я буду помогать вам через Духа Святого. I will always be with you. I will always accompany you with the Holy Spirit. Я не оставлю вас и не покину вас. I will not leave you. I will not Вторая abandon you. вещь, что он дал нам власть. The second thing he gave us is authority. Власть, чтобы мы могли запрещать болезням, проклятиям. Власть, чтобы мы могли пользоваться Божьими благословениями здесь на земле. The authority for us to prevent sicknesses and other things from happening. Еще одна вещь, он дал нам свое всеоружие. And he gave us all his weapons. То есть мы пытались как-то воевать или жить со своими какими-то знаниями, может, еще какими-то вещами, но Он дал нам свое всеоружие, облег нас в это. He did not leave us for us to try to fight with our own Слово weapons. But he Божье, gave us his weapons. It's the word это of вера, God. щит веры. Помните, в послании к Faith. Ефесянам написано? Это шлем спасения, броня праведности, пояс истины. It's all the weapons of the Он Christian. нас одел в это все. And he То есть, gave уйдя us на all this. небо и оставив нас здесь на земле, Он не бросил нас здесь голыми с вами. Аминь. He went to heaven, but he did not leave us alone. Он с нами всегда, He's with us always. Духом Святым. Он By the дал Holy нам Spirit. власть. He gave us authority. Он облег во всеоружие Божье. He clothed us with the whole armor of God. И послание Петра написано, Он дал нам все потребное для жизни и благочестия. And in Peter it is written that he has given us everything that is needed for life. Давайте мы откроем второе послание Петра с первая глава. Let's open 2 Peter chapter 1 Второе послание Петра, 1 глава с 3 стиха. from verse 3.
как от божественной силы Его даровано нам все потребное для жизни и благочестия, через познание призвавшего нас славою и благостью, которыми дарованы нам великие драгоценные обетования, дабы вы через них соделались причастниками божеского естества, удалившись от господствующего в мире растления похотью, то вы, прилагая к сему все старание, покажите в вере вашей добродетель, в добродетели рассудительность, и дальше в рассудительности воздержание, терпение, благочестие, благочестие братолюбие, братолюбие любовь, и дальше уже смысла нет писать и это читать, а там я остановлюсь здесь. Написано, что когда Бог дает нам все потребное, мы должны приложить все старание. Говорит, за всем старании, чтобы мы показали, мы сделали. То есть очень много Бог, во многих вещах Бог полагается на нас. So it's written that since God has given us everything we now need to manifest all these things. Когда Он оставил нас здесь на земле, Он дал нам ответственность за свой духовный рост. When He left us on earth, He gave us the responsibility for our Чтобы own мы с вами growth, our духовно spiritual growth, возрастали. for us to grow spiritually. И проповедь, которую я буду сегодня проповедовать, называется, она будет состоять из каких-то пунктов, может быть, наблюдайте за собой. And the sermon I want to preach about is Бог titled, оставил нас здесь, на земле, дал все необходимое и дал нам возможность расти, и чтобы мы сами контролировали вот этот процесс возрастания. It's titled Watch Over Yourself. God has left us here on earth for us to watch over all this process of В growth. послании Луки написано, 17 главе 3 стихе написано, In Luke chapter 17 verse 3, наблюдайте за собой. it's written, watch over yourselves. Вы остались на земле здесь, вы живете здесь. Не наблюдайте за соседом, за каким-то человеком, а наблюдайте за собой, как вы растете, как вы взрослеете, в чем вы находитесь. So take heed to yourselves. You are on earth. Take heed to yourselves, not to others, И not watch другими over other словами, people. Бог возлагает ответственность на каждого из нас в этом росте. So God gives us the responsibility, И мы отвечаем за этот процесс. and we are responsible for this process. Поймите, Библия говорит нас, сравнивает нас, да, и аллегорически написано, праведник как дерево, посаженное у потоков вод. So the Bible says that the righteous is like a tree which is planted Иногда near to a river. христиан или Иисус сравнивает нас с семенем, которое брошено в хорошую почву. Sometimes we are compared to the seed which is Но being в sown. отличие от дерева и от семени, мы с вами имеем свободу выбора, мы имеем возможность говорить, высказывать, мы имеем возможность мыслить, формулировать свои мысли. But the difference between us and the tree or the seed is that we have the opportunity to think, to Было make бы, decisions. конечно же, просто, если бы ваш ребенок, просто жить, если бы ваш ребенок был как дерево, вы посадили его в горшочек, поливаете, и оно растет, не доставляет вам проблем никаких, и потом оно возрастает, вы радуетесь, но это далеко не так, вы это понимаете. It would have been simple and nice for you to have a child. You just sow him and he grows as a Что tree. He gives с fruit. ребенком придется повозиться, аминь, И то же самое, когда вопрос касается нас с вами, с нами нужно повозиться от Бога. But it's different. We have to deal with the child. Пастора, The same way God has to когда deal with пастора us. служения и домашней группы, они возятся с нами на самом деле. So the same thing with the leaders of home cells. They И deal with us. в большинстве своем никто не будет контролировать вашу жизнь и как-то, знаете, следить за вашим состоянием духовным, кроме вас самих. And nobody is going to watch over you for about your growth process. Я оставлен здесь на земле Иисусом, и поэтому я отвечаю за свою жизнь. Jesus left me on earth for me Я могу брать be этот responsible процесс of my life. в свои руки, обучение и все остальное. So I have to take in my hands this process and learn. И вот в этом процессе наблюдения за нами или исследования самих себя, наблюдения такого, слежения за нами, нам поможет две вещи.
Первое это Господь, конечно же, сам, когда мы молимся к Нему. And there are two things that help us in this process of watching over ourselves. It's the Lord. The first thing is the Lord. Давид молится, смотрите, как он молится, интересно, это Псалом 138, 23, 24 стих. David prayed in Psalm 138 from verse 23 to То есть 24. он молится, просит Бога, чтобы Бог помог ему исследовать себя. He prays for God to help him to watch over himself. И он молится, это Псалом 138, 23, 24 стихи. Psalm 138. «Испытай меня, Боже, и узнай сердце мое, и испытай меня, и узнай помышления мои». И дальше «И зри, не на опасном ли я пути, и направь меня на путь вечный». То есть Давид понимает, что вот в этом процессе слежения своего духовного роста очень сложно без Бога. So David understands that in this process it's very difficult to move forward without God. Ты можешь чем-то заниматься, что-то делать и в конце концов считать это правильным, но это может быть вообще быть противно Богу. And you can be doing a lot of things and think that you are right, but it Ты, might может быть, even be вообще against уже God. заблудился и ушел в сторону. Это, знаете, как ребенок, который, когда ему родители говорят, сделай вот так, а ребенок делает по-своему, он считает это правильным, он просто не видит. И в конце, когда он вырастает, он говорит: мама, ты правда была права, оказывается, когда мне это говорила. You might even live the right way. It's just like a child. The parents always tell him, do what is right, do this, do that. But the child will think that what he does is right. But when he will grow up, he will realize that what he did, his mother was right. И Давид понимает, что он без Бога вот в этом процессе не справится. Очень сложно. Мне нужен Бог, чтобы помочь мне, меня контролировать. Вот где я расту, где я правильно поступаю, где я неправильно поступаю. Нужен Господь мне в этом. And David understands that he needs God to help him to know whether he is right. На самом деле, если бы тебя посадили, знаете, в какую-то изолированную комнату, где нет искушений, никаких проблем, может быть, хорошо было, хотя мысли могут колобродить где попало. Аминь, твои мысли. Ты можешь грешить в мыслях даже. So it would have been nice for you to be planted in a certain isolated room where you wouldn't have any temptation, any thoughts. И поэтому Бог говорит, наблюдайте за собой. И в этом процессе нам Бог помогает. Вторая вещь, которая нам поможет в этом процессе, это причастие. God tells us to watch over ourselves. And the second thing is the Holy Communion. Написано в первом послании к Коринфянам, 11 глава, 28 стих. In 1 Corinthians chapter 11 verse 28. Говорится о причастии, когда мы принимаем причастие. It's written about the Holy Communion when we take the Holy Communion. Да испытывает же себя человек. And it's written that и таким образом пусть ест от хлеба сего и пьет из чаши сей. But let the man examine himself and Здесь so let таких him два eat the bread. аспекта, чтобы мне расти и наблюдать за своим духовным ростом. Первое, это когда я прихожу на вечерю, я уже подготавливаюсь и говорю: Бог, пожалуйста, где я не прав, или измени меня, где я поступаю неправильно, или живу неправильно, скорректируй меня. So the first thing is that when I come to the Holy Communion, I ask God to correct me, to show me where I've been wrong, what I did which is wrong. Вторая вещь, это в божественном акте, который в причастии самом находится. And the second thing is the divine act which is in the Holy Communion itself. Я верю, что это божественное такое действие, это таинство, когда мы принимаем причастие, то Дух Святой, Он показывает нам, где мы неправильно поступаем. I believe it's a divine action. It is a mystery. When we take the Holy Communion, the Holy Spirit shows us the wrong ways that we took. В этом процессе наблюдения за собой помогут тебе Господь и причастие. Два таких, Господь и, конечно, это действие, которое мы совершаем. So in this process, these two things help us, the Lord and the Holy Communion. Вот сейчас у меня будет несколько пунктов, зачем и все-таки я должен следить сам. And now I will give you some points. Когда вопрос касается моей христианской жизни. Why should I watch over myself when it concerns my Christian life? Никто не собирается тебя контролировать или следить за собой, но ты сам должен следить. Understand that nobody will try to control you or to watch over you. You have to do it yourself. Когда родители, мы сейчас внука отправляем в школу, там 1 сентября было. Right now we send our grandson to я помню, school. когда мама отправляла меня в школу. And I also remember when my mom sent me to school. Ты всегда ходишь с ней, рядышком с ней где-то живешь, там все это
Ну и потом приходит момент, когда маме нужно, ну как бы оставлять ребенка в школу, на произвол судьбы бросать вот этого, да? So you are always with her, and then at a certain point of time you have to leave her. Да, и мама, она отправляя в школу ребенка, я помню, она мне говорила, сынок, следи за собой. And I remember she used to tell me, my son, watch over yourself. Следи за внешним видом, чтобы хорошо у тебя было там все. Watch over. Кашу не капай сюда, вот, чтобы вот здесь чистенько у тебя, кушай аккуратненько. Аминь. Следи за тем, как ты слушаешь учителя, там, да, ну как бы наблюдай за этим, будь внимателен на занятии. То есть мама говорит какие-то вещи. So she says a certain amount of things. То же самое Бог, Он говорит к нам, чтобы мы наблюдали за собой. And the same way God speaks to us, for us to watch over Я ourselves. просто думал об этом, а зачем я должен наблюдать в своей жизни? I really thought about it. Why do I need to watch over myself? За каким аспектом или за какой сферой мне нужно наблюдать? Which aspect or which spheres of my life do I need to watch over? Первая вещь, зачем нужно наблюдать? The first thing. Первая вещь. The first thing. Следить за тем, всегда ли вы находитесь на территории Божьего Царства. You should always check whether you are in the territory of the kingdom of God. А ваша жизнь, когда мы стали христианами, она помещена в рамки Божьего Царства. Because your life has been positioned in between the limits of the kingdom Это of God. территория благословения. This is the territory of blessings. Жизнь христианина, она проходит в рамках Священного Писания. The Christian life is being manifested in the limits of Там у тебя the kingdom of God. свобода, там у тебя жизнь, там у тебя протекают все вот эти жизненные процессы вот в этом царстве. And that's where you have freedom, that's where you have life, Ты that's where you скажешь, have ну, all these processes. ну скажешь, а если есть рамки, это уже какая-то территория несвободы. And you might say that if they are already limited, it means it's На not a самом free деле это territory. территория свободы. But in reality, the territory is free. Я всегда такой пример привожу, когда, если, знаете, вот волк Тамбовский, да, он где-то вот живет в тайге, и он надумает, скажет, я пойду в Тамбове, похожу маленько по городу. So just imagine that God is in Tambov У and he него decides будут to проблемы, я думаю, move здесь, in the в, cities, ну, в городе, когда он придет. in the streets. He will have some problems when he... Или, знаете, маленькая, или рыбка, которая в аквариуме живет. Вы подходите к аквариуму, вы видите маленькую рыбку и думаете, ой, какая ты бедненькая, ты живешь в рамках этого аквариума. So you can see, for example, a fish living in an aquarium. И вы говорите, да, я помогу ей. And you say, oh, why is this fish living in the aquarium? Вы I'm going берете to help рыбку, it. идете в унитаз, и вы знаете, что однажды эта вода, она притечет в море. You take it and you put it in the sink, thinking that it will go into the sea. Даже если вы выбрасываете рыбку в океан, поймите, вы не сделали ей хорошо. Even if you took the fish and Потому put что it in the ее ocean, you didn't свобода do была good в рамках аквариума. because it was free in this aquarium. Жизнь волка Тамбовского была в рамках тайги. Она не была за пределами, за рамками этой тайги. So it's the same thing for... И когда мы приходим к Богу, Бог помещает нас вот в границы Божьего It's Царства. the same thing for us. When we come to Christ, И God поэтому, positions us поймите, within the limits of the мне kingdom of нужно God. наблюдать, всегда ли я нахожусь на этой территории Божьего Царства. That's why I always have to check whether I always find myself in the territory. Не перелажу ли я через забор, не ухожу ли я оттуда. Am I not moving out of the limit? И Римлянам 14 глава, 17 стих, And in Romans chapter 14, Римлянам 14 глава, 17 стих говорит, verse 17, it's written, «Ибо Царство Божье was the kingdom of God. это не пища и питье». Это, другими словами, не тогда, когда у тебя все в шоколаде здесь, и все хорошо в жизни получается. For the kingdom of God is not eating and drinking. So it's not about when you have И там, chocolate, знаете, you are just having иногда a good люди life. думают, я в благодати Божьей, у меня везде зеленый свет. It's not when you just say, I am in the grace of Ты God and I always have заложен на красный шпаришь, просто green и light. ты думаешь, что ты на зеленый идешь. И здесь говорится, ибо Царство Божие не пища и питье, то есть не все вот удовольствия и счастье, которое окружает нас, So he says the kingdom of God is not eating and drinking. So it's not about all the pleasures. но несмотря ни на что, на ситуации, это Царство Божие, это праведность, это мир и радость во Святом Духе. But Аминь. despite all the situations, the kingdom of God is about righteousness and peace and joy in the Holy Spirit. Как мне контролировать, вот, наблюдать за тем, нахожусь ли я в пределах этого Божьего Царства, не теряю ли я мир, не теряю ли я праведность
и не теряю ли я радость. То есть вы можете контролировать это все. So how do I know that I am Аминь. not out of the limits of the kingdom of God? It's when I am not losing my righteousness, Всегда my ли peace, вы or my joy in the Holy находитесь, да, Spirit. вот в праведности, и всегда ли у вас мир на сердце, и всегда ли у вас есть радость, потому что Бог это Бог радости. Аминь. So do you always have righteousness? Do you always feel the peace? Do you always have the joy in the Holy Spirit? Зачем еще следить нужно в своей жизни христианской? Why do I need again to Раз мы уже check здесь over живем myself, на этой watch over земле, и myself? Бог нам помогает в этом, следить за тем, не потеряли ли вы веру. You have to check to be sure that you have not Вы lost your христиане, faith. вы здесь все христиане. So we are all Christians. Была ли у вас вообще вера? Так задам два вопроса. Была ли она вообще у вас? Did you have faith? А второй вопрос. the Была, first question. может быть, вы где-то ее оставили? И вот нужно следить за этими вещами. Есть ли у вас вера? Do you have faith? Все так же ли вы доверяете Богу, как дети в своих вот этих маленьких повседневных делах? So do you always trust God in even these small Или вы business, стали уже small такими things? взрослыми, что вы полагаетесь только на себя, вы стали умничать, вы стали, я уже все знаю, я все умею, и мне Бог не нужен во всем, я сам уже себе Бог. Or do you think that you have become so mature that right now you don't need God in anything you do? Мне нужно следить за тем, не потерял ли я веру. I have to watch over myself to make sure that I am not losing faith. Делаете ли вы шаги веры, когда вопрос касается пожертвований, когда вопрос касается устройства на работу, карьерного роста, обучения, каких-то вызовов жизненных? Делаете ли вы это? So are you making steps of faith when it concerns offerings or other things in life? Второе послание Коринфянам, 13 глава, 5 стих говорит: And in 2 Corinthians chapter 13 verse 5 to 6 it's written, испытывайте самих себя. Верили вы самих себя? Исследуйте. so examine yourself. Верили вы? Вы помните по одну историю, когда Иисус рассказывает про женщину, которая просила у судьи неправедного, плохого судьи, чтобы он защитил ее от соперника. Помните, это, по-моему, Лука 18 глава написано. И она приходила, она докучала ему. So you probably remember about the story of this widow who always went to the judge in order to receive justice. Снова и снова она приходила, она везде вылавливала его. And she always used to come to him every day. She used to И come to him. в конце этой притчи Иисус делает заключение. Он говорит, и Бог подаст защиту вскоре. And at the end of this parable, Jesus said Но that God is когда always going придет to Иисус, provide for the найдет ли Он protection. веру на земле? But when I am going to come back on earth, will I find faith? Поймите, мне нужно следить, не потерял ли я веру где-то по пути, когда шел, жил, когда я служил Богу. So you understand that you have to make sure that you don't lose faith Я, in your знаете, я как ways. пастор церкви, я постоянно молюсь об этом, чтобы мне все так же верить, как я верил когда-то в Бога. Я молюсь об этом, чтобы у меня всегда была вера, делать какие-то шаги, предпринимать какие-то действия, вести церковь. То есть я сильно нуждаюсь в том, чтобы была вера у меня. So as the pastor of this church, I always pray for me to have faith. Также, когда вы маленькие вещи, которые в вашей жизни получаете, или какие-то глобальные, нам нужна вера. Аминь. Whether it's in the small things or in the big things, we always need faith. Вы можете тренироваться в этом, когда вы делаете невозможное. And you can Когда train yourself вы about it. делаете не то, что вы всегда делаете. When you start doing what you do not always do. И если вы делаете те же самые действия, то, возможно, у вас уже нет веры. If you are always doing the same things, maybe you are not having faith right Возможно, вы now. уже где-то закостенели и вы остановились. Maybe at a certain point of time you took a distance from it. Мы были, когда в Сеуле, там каждое утро к нам приходил физрук, кореец, и он делал с нами физзарядку, эту утреннюю зарядку после молитвы. There was a trainer that used to come to И make там us он все начинал, он с a пальцев, coach. потом шея, So we used to have some exercises with the head, туловище, the потом chest, внизу это вот все, little down there, потом коленки, also the потом вот эти вот. legs. И он говорит, это элементарно, мы все знаем. Он говорит, там соли, если вы долго не делали каких-то движений, то
у вас там соли скапливаются в суставах, и вы уже потом вы неповоротливы становитесь. So he was saying that we need to do these things because we have a lot of salt, and if we don't do it, it's going to accumulate in Да, our. я-то подумал, у меня точно много соли там вот в этих суставах. And I used to say, I was saying that I really have a lot Вот of salt знаете, in может быть, соли много my body, в суставах веры, когда веры нет, и вы уже and you know there's a lot of salt in. делаете определенные действия и больше ничего не предпринимаете в своей жизни, и вы просто закостенели. And there's a lot of faith in your body when you don't do Можно all these exercises. верой, чтобы испытать себя и снова начать верить, можно пожертвовать какую-то сумму, которая сверх вашего предела и вашего понимания. For example, you can try to give a certain offering which is above your understanding. Могут разные вещи. There are different things that you can do. Можно пойти, не знаю, поступить учиться, предположим, куда-то по вере, несмотря что тебе уже 96 лет, и тебе можно пойти учиться. You can decide, for example, to go and learn, to go and be a Тоже student нужна again, вера. even when you are 96 years old. Освоить какую-то специальность. To try to Тоже нужна вера. learn. Ну, то есть везде вы можете исследовать себя. So you can try to check on yourself. Зачем еще нужно наблюдать в христианской жизни? Why do we need to check over ourselves, to watch То over есть, ourselves? смотрите, я неспроста начал-то с этой молитвы, потому что, смотрите, Иисус оставляет нас на земле, и Он надеется, что мы, Homo sapiens, да, что я рассудительный, я могу брать этот процесс в свои руки и контролировать себя, свою жизнь. So Jesus left us on earth because he believes that we are, as Homo sapiens, we are thinkful people, and we can really Конечно, хочется кого-то проконтролировать, конечно. can take control of this process. Of course, Кому-то подсказать, как жить. we like to control Хочется так people, сильно кого-то скорректировать. to tell them things, to correct Но them. Бог говорит, наблюдай за собой. But God is telling us, watch over yourself. Вот за собой смотри, дорогой мой. Watch over yourself. И еще одна вещь, это наблюдайте, чтобы не лишиться Божьей благодати и Божьей милости. For us not to lose the grace of God and the mercy of God. Евреям 12 глава, 15 стих. Hebrews chapter 12 verse 15. Евреям 12 глава, 15 стих написано: наблюдайте, чтобы кто не лишился благодати Божьей. То есть он обращается к всему обществу, он говорит, не так много людей, но некоторые могут лишиться Божьей благодати. Бог говорит, чтобы никто не лишился Божьей благодати. He knows that there are a lot of people, but some of them can fall short of the grace of God. So he says, make sure that you do not do that. Чтобы какой горький корень, возникнув, не причинил вреда, и чтобы не осквернились и многие. Lest any root of bitterness springing up cause trouble. Вот лишиться благодати Божьей, он объясняет здесь, когда горький корень возникает в результате обиды, в результате каких-то вот вещей, которые в твоей жизни, непрощения, вот этого процесса внутреннего, который в тебе идет. И он говорит, смотрите, чтобы вы не лишились благодати. А что такое лишиться благодати? Это значит, ты перестал верить в спасающую благодать для этого человека. So he starts explaining that we can fall short of the grace of God by bitterness, frustrations and other things. И для себя самого. Если наблюдайте, чтобы вот этот, благодать, не лишиться благодати, чтобы какой корень, не возникнув, не причинил вреда и не осквернились многие. Очень сильно нужно понять это, что если у тебя будет вот этот злой корень, то ты причинишь вред другим людям. So it's very important that we understand that if we have bitterness, we are going to infect other people. Я видел, как я в своей семье, я почти подняли мы 3 детей до конца уже. У нас еще с нами дочь маленькая живет, но она уже преподавателем уже в колледж устроилась работать. И я видел, как я могу испортить всем настроение своим настроением, и как я могу вдохновить всех. And I saw how we raised our 3 children, and I was able to И вот здесь говорится, чтобы, смотрите, чтобы кто не лишился Божьей благодати, чтобы какой злой корень, горький корень не возникнув, не причинил вам вреда. So he's saying that we should make sure that we do not fall short of the grace of God by bitterness. Обида, непрощение, просто вытаскивайте это из себя, контролируйте этот процесс. We need to control all these frustrations and emotions and other things. Зачем еще нужно следить христианину? Why do we need я сегодня, я не так часто здесь бываю в церкви, и я сейчас буду в следующей неделе в Воронеже.
И поэтому я сегодня буду вас маленько грузить. Зачем еще нужно следить? So I'm not always in the church. Next week I will be in Voronezh, but I want to load you today. Затем, получаете ли вы важные компоненты, общие для всех, необходимые для жизни? Важные компоненты для своей христианской жизни. So it's important for us to watch over ourselves to check whether we have the important elements for our Christian life. А именно молитва, prayer. как у вас идет, сколько вы молитесь. Корейцы молятся в 5 часов утра встают. Я спрашивали одного пастора, сколько он молится, 3 часа. Нам было интересно, сколько люди молятся. И вам нельзя молиться меньше 1 часа в день. And it's not good for you to pray less than an hour a day. Мы не имеем права молиться меньше 1 часа. You don't have the right to pray less Вы можете than an это hour разбить a day. по времени, сделать полчаса утром, полчаса вечером. Вы можете на 4 части, но вам нужно примерно останавливаться и молиться час в день, чтобы у вас была молитвенная You can жизнь. even try to divide this time, maybe 15 minutes in the Это, morning. знаете, это необходимый компонент для христианской жизни. You pray for an hour a day. It's a very important element of Christian life. Это Слово Божье, это молитва, это свидетельство о вашей вере, это тоже компоненты. There is the word of God, there is prayer, there is also testimony, witnessing your faith, about your Следить faith. за тем, получаете ли вы важные общие для всех компоненты. So you have to make sure that you are receiving all Молитва, these elements слово, of Christian life. свидетельство, это добрые Prayer. дела, потому что благодаря им вы растете. Это как, знаете, как хлеб, вода, воздух. Это необходимые компоненты для нас. So prayer, the word of God, witnessing about your faith, just like components for our lives, like water, air, and other things. Следить за тем, как вы обучаетесь, или обучаетесь ли вы вообще. So you also have to make sure that you are learning. Потому You что learn. обучение, в конце концов, приведет вас к росту, а рост к зрелости. Вы должны это понимать. И Because formation is going to have an influence on your growth. если вы чувствуете, что вы уже, вы стоите, то вам нужно, задуматься об этом и снова начать, снова впрячься в это, в обучение и изучать. If you already realize that you are not moving forward, you have to start thinking about it. Мало кто из людей к вам подойдет и скажет, что у тебя духовная зрелость на нуле, желают лучшего. There are only a few people that can come to you and Вам really не tell скажут you церковь. that your spiritual growth Это будет видно. is not good. Это будет видно, но вам не скажут. Вас It's not будут going well. стесняться вам сказать, что вы не зрелый христианин. It's visible, but people are not going to tell you that you are not mature spiritually. Могут пастора служений сказать, The pastors can tell you смелые, with courage, но опять же должна быть мудрость, чтобы пастора это высказали. but even with that, they need to do it with a lot of wisdom. Поймите, поэтому очень важно, чтобы вы сами контролировали процесс роста и взросления вашего, That's why обучения. it's important for you to watch over yourself, to watch over this process of Мы formation and всегда of будем growing. приходить в собрание, мы будем всегда вместе славить Бога и поклоняться. Но поймите, никто не будет подходить к вам и говорить: эй, ты незрелый христианин. Of course, we are going to meet, have meetings, have prayer meetings and all this, but understand Незрелость that может nobody will come to you to проявляться tell you are not mature. в грехе, оно может в каком-то в бунте, в каком-то сопротивлении, в каком-то непонятной неадекватности, в отсутствии какого-то мышления. Оно может во всех. Незрелость может появляться в отсутствии нежелания делать добрые дела, в отсутствии желания молиться, в отсутствии желания читать Слово Божье. Незрелость — это не значит, что человек зрелость — это не значит, что человек что-то знает, а незрелый не знает. Нет, не в знании дело, а целый комплекс жизненный такой. So immaturity can be manifested by a life in sin. It can be manifested by the fact that we do not have the desire to give, we don't have the desire to witness about our faith. Библия говорит, чтобы нам не быть младенцами, колеблющимися постоянно. And the Bible says that Это послание к Ефесянам, говорит 4 глава. we should not be children that are being moved to and fro. Ты приходишь в by церковь, waves. ты выходишь из церкви, в большинстве случаев ты говоришь: я снова буду верить. So you come to church and you say, I'm going to believe И again. потом ты встречаешься в мире со своей подругой любимой, она говорит: ты что, Бога нет вообще? And then later you meet your girlfriend and she tells И ты you, постоянно, знаете, как этот Why are you even степень, with как God перекати поле. То в одну сторону, то в другую сторону. you start moving from this side and from to the other side.
Это говорит об отсутствии духовной зрелости. So this talks about a lack of maturity, И вам никто об этом не скажет. and nobody is going to tell you about that. Вам постесняются сказать. They are going to be shy. Когда вы снова жалуетесь, можете на свою проблему, на какую-то ситуацию, рецидив, вот это жало постоянно, что у вас ничего не получается, поймите, это скорее всего отсутствие зрелости, потому что зрелый человек, он в большинстве случаев, по крайней мере, замолчит уже. When you are always complaining about what is happening to you, all your situations in life, it's a sign that you are not mature, because a mature Понимаете, о чем я person, говорю? he does not speak a lot. Когда вы просто уже замолчали, вы не хотите уже quiet. больше болтать об этой проблеме. You don't want to talk about all these problems. Это говорит о зрелости, о мужестве. This means that you are mature. Еще один момент касательно, примерно в этом же ракурсе в этом, следить за тем, чтобы получать индивидуальную подпитку для того, чтобы обнаружить свои духовные дары. So also we have to make sure that we receive all we need to manifest our spiritual У gifts. нас у каждого есть духовные дары. У We all нас have есть spiritual gifts. природная группа даров, которые Бог вложил в нас изначально. They are natural gifts that God has given us Умения, from the навыки beginning. наши. И есть духовная группа даров. Or if you are natural abilities, И and then вот there is a Вы group of должны spiritual gifts. контролировать, получаете ли вы такую специальную подпитку для того, чтобы обнаружить свои духовные дары. You have to check whether you are receiving what you need to manifest the spiritual gifts. Для этого вы должны посещать различные конференции, специализированные какие-то. That's why you need to visit conferences, to go to conferences, to Это attend читать these специальную conferences. литературу о дарах, о служениях, еще о чем-то. You have to read books about the gifts, about the ministries, И никто не будет за вас это делать. and nobody is going to do that for you. Я когда пришел в церковь, я помню, это 90-й год был, только границы разрушились, евангельские церкви начали проповедовать Евангелие везде. When I started going to church, it was when the church was free to preach the gospel. И я помню, in this country. мы просто с Сергеем, не помню еще, мы ездили на все конференции, приезжали. Я не знал, что это мне понадобится, но просто у меня была сильная тяга, и я не пропускал конференции, мне нужно было ездить, не так было много, и конференций этих And I везде. remember that me and my friend Sergey, we used to go to all these conferences. I didn't know that I really needed it, but I was just going. Мы жили, примерно Красноярск, там, чтобы вы, там, если вы имеете представление, там, Ачинск, Боготол, вот примерно это Сибирь. И у нас конференция, мы слышим, приезжает проповедник в Читу. So we used to live in Krasnoyarsk, about Это in двое this суток на Siberia, поезде ехать. and we used to hear that there is a preacher coming in another city, У меня Свету like 2 kilometers. Свету кладут в больницу, и говорит: Света, мне надо ехать, край, мне нужно на конференцию. So I would go to my wife and tell her I need to go to this Я еду на conference. конференцию на обучение, So I would go to this conference, приезжаю с конференции, она уже выписалась, ее снова положили. and I would come back. Я там неделю обучался, я приезжаю, ты все равно лежишь в больнице, а конференция в Москве, может, я еще поеду на одну She was конференцию? actually at the hospital. Я на другую конференцию поехал. Это раньше были такие расстояния, это Чита и Москва, и нужно было проповедников поймать, чтобы услышать Слово Божие. And then when I would come back, I would tell her that I'm going again to another conference in Moscow and И, Chita. конечно, это было тяжело для моей жены, для семьи. And of course, it was difficult for my когда мы wife, с for ней my family. разговаривали, я сейчас от ее имени говорю, что она говорит, это было хорошее время, и хорошо, что ты так делал, хорошо, что ты поступал и где-то не слушал меня. But now she's saying that it was a very good time. It was good for me Специальные to do all this конференции, and not они to listen to her помогут always. вывести вас. Нужно пойти по вере и двинуться. Может быть, у кого-то есть желание заниматься семьей, женским служением, мужским служением. Поймите, вы должны специальные знания получать для этого. And all these conferences are very important. Go there with faith. Maybe you are going to serve in the women's ministry, Мне, men's когда ministry, or all ребята this. You need говорят, to go there. я хочу исцелять людей, молиться за больных. There was a friend who used to tell Я всегда говорю, тебе, по крайней мере, ты должен был уже прочитать, по крайней мере, книжек 30, исследовать опыт людей, каким образом это делается и как это делается. И Бог поднимет тебя в служении исцеления. There was a friend who used to tell me that I want to heal a lot of people, and I used to tell him that you need to read about 30 books about healing, about the experience of people who were healing ministers, and you are going to see it manifested in your life. Еще несколько моментов очень важных, зачем нужно еще следить нам. And some other elements that are very important. Следите за своей эмоциональной температурой. You have to watch over your emotional temperature. Следите за тем, какие эмоции вы выпускаете в определенный период времени.
You have to watch over the emotions that you manifest in certain Поймите, places or порой atmospheres. людей очень сложно понять именно из-за эмоционального состояния. Today, it's very difficult for people to understand the Предположим, emotional situations. вы or states. понимаете, когда я сейчас грубые такие примеры скажу, когда, предположим, идет похороны, не надо смеяться там. Это грубый пример, грубый контраст. So, for example, when there's a ceremony of burial, it's not good to laugh, to be laughing there. То есть, и когда свадьба, не нужно плакать и реветь в истерике. And of course, Ну, понимаете, да, меня? and also when we are at a wedding, it's not good to be crying, to be weeping. Ваше эмоциональное состояние должно соответствовать вот ситуации, в которой вы находитесь. Your emotional Вам нужно state следить за этим, потому что вы христиане. has to correspond to the atmospheres or the place where you Я find yourself. помню, And as a Christian, you have to watch over Я it. учился в университете, и тут очень серьезная тема была. I remember we were at the university. And Она вообще была не смешная. Но я вспоминаю какую-то смешную историю. there was a very И difficult я lesson. просто закатился там, я начал смеяться. И представьте, преподаватель, он в недоумении, он в шоке был, от чего он начал смеяться. Он начал на себя смотреть. Он думал, почему? И я поставил его в неловкое положение этим самыми вещами. It was not funny or nice, but I was about to laugh, and my teacher Нам, saw как me and христиане, поймите, мы должны научиться радоваться. was surprised about the fact that I wanted to. Поймите, вы laugh идете в about Дом Божий в конце концов. Вам не нужно носить эту маску войны, маску печали на себе. So understand that we have to be joyful people. We would not need to have this Научитесь mask. больше улыбаться, когда of вы war. идете в церковь, когда вы встречаете братьев и сестер своих. Обнимайте их, целуйте их, общайтесь с ними, будьте радушными. Learn to smile with people when you come to church. Be joyful. И есть Learn to hug время, people когда and нужно, all на this. самом деле нужно, может быть, не то, чтобы погрустить, но быть серьезным. There are also times where we need not to be sad, but to be И serious. Филиппийцам 2 глава, And in Philippians chapter 2, verse 5 глава, Филиппийцам 2 глава с 5 стиха. Philippians chapter 2 from verse 5. Ибо у вас должны быть те же чувствования, какие во Христе Иисусе. У вас должны быть чувства такие же, как во Христе. You need to have the feelings that Jesus had, the mind. И дальше говорится о смирении, о том, что написано, он, будучи образом Божьим, не почитал хищением быть равным Богу, но унизил себя самого, приняв образ раба, сделавшись подобным человеком, и по виду стал как человек, смирил себя, быв послушным даже до смерти крестной, посему Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени. И когда ты в смирении ходишь, это ключ для того, чтобы контролировать эмоциональную температуру. Смирение поможет тебе правильно реагировать в ситуации, в зависимости от ситуации, в которой ты находишься. So when you walk in humility is the key that will Смиренный help you человек на to свадьбе manage будет your радоваться emotion. и веселиться, он не будет портить настроение всем. A humble person is going to be a joyful person. Смиренный человек на похоронах будет плакать вместе со всеми и сострадать, сочувствовать, сопереживать. Аминь. A humble person will be Смиренный человек, crying with придя в people at the церковь, burial он ceremony. будет радоваться со всеми, потому что он пришел в собрание Божье. And when he will come to church, he will be Аминь. joyful with everybody because he comes into the presence of Смиренный God. человек будет вдохновлять, когда ребенок получает рану, и мама, она не будет в истерике, потому что у нее пальчик, она будет, смотри, прошло все уже. He will be Он да, inspiring он уже people. For побежал. example, when the child is wounded, the Если mom ты, is not going он to говорит, be у worried. вас должны быть такие же чувствования, как во Христе Иисусе. Если ты возьмешь эти чувствования, ты будешь правильно реагировать в зависимости от ситуации, которая будет в твоей жизни встречаться. So if you have the feelings that were in Jesus Christ, the mind that was in Jesus Christ, you are going to react properly. И еще пара вещей, которые очень важно наблюдать. Зачем мы должны наблюдать в христианской жизни? And there's a couple of things that we need to На watch over домашних in our группах вы Christian life. будете разбирать об этом, вы напомните себе об этом еще. Certainly in our home says we're going to talk about it. Следить за тем, насколько вы исполняете Божье Слово. We have to check, to watch over how much we Живете ли вы так, execute or we apply что вы the прочитали? will of Священное God. Писание? Do you live what you read in the Исполняете ли вы scriptures? то, что написано в Священном Писании? Do you apply what you read? Следите за этим. Watch over it. Поймите, не ждите, когда к вам подойдет какой-то брат и скажет, ты что живешь неправильно? Don't wait for a brother to come to you and tell you why are неправильно you living like this, А like that. 100% внутри себя ты уже чувствовал, что ты поступаешь неправильно. And that's when you will start feeling Не ждите, 100% когда вас that будут you are обличать. misbehaving. Не ждите, когда вам скажут, вы не правы, и вы неправильно сделали, вы
поступили не по истине евангельской, вы поступили против Божьего закона. Не ждите этого. Сами меняйтесь. Аминь. So don't wait for people to Исполняйте come. Божье Слово. Контролируйте этот процесс. Don't wait for people to come and tell you that you are not right, you are not living rightly. И последняя Learn to вещь. control this process. And the last thing, Следите за тем, чтобы не потерять то, над чем вы трудились. so make sure that you do not lose what you have received. Вы уже достигли определенной зрелости. So you have already reached a certain level of maturity. Может быть, она не такая большая. Maybe it's not a very high level. Может быть, это первая, вторая, третья ступенька, неважно. Maybe it's just the first, the second, or the third level. Следите за тем, чтобы вам ее зафиксировать, чтобы не потерять это. Make sure that you are fixed there. You will not lose this dimension in which Очень you are. много людей, которые достигли какого-то уровня, они сказали, Бога нет, они разуверились, они ушли, они оставили Бога. Это неправильно. Цените то, что вы имеете, то, чего вы достигли. So many people who reached some high levels of spirituality or Это of последнее место maturity, Писания, которое мы прочитаем, второе послание Иоанна, 8 стих. they ended up saying that there is no God, there is nothing. It's written Наблюдайте about за собой, написано, in 2 John chapter 8, verse 8. чтобы нам не потерять того, над чем вы трудились, но чтобы получить полную награду. Наблюдайте за собой. Look to yourselves. Я опять за собой наблюдаю. Look to Не yourselves. кто-то, а ты за собой наблюдаешь. So you yourself Наблюдай, чтобы нам не потерять того, над чем ты трудился, look to yourself that но чтобы we получить lose not those полную things награду. which we have lost, Аминь. but that we Поймите, receive Бог the full оставил rewards. тебя здесь на земле, чтобы ты жил. Он взял нас с вами, дал нам прощение, благодать, милость, поместил меня в собрание христиан. So God has positioned us in this place on earth. He gave us His mercy. Это His grace. несовершенное собрание. It's not, and we find ourselves in meetings of Это men. несовершенная церковь. These are not perfect meetings. It's not a perfect church. Нету хорошей церкви на земле. There is no perfect or good Нету той church церкви, on earth. которая бы вам понравилась и вас бы устроила. There is no church in which you will be Я просто хочу вас completely так вдохновить. happy. Где-то в каждой церкви есть какие-то вещи, которые будут не очень вам нравиться, какие-то вещи вам будут нравиться, но Бог поместил нас в собрание. In every church, there are certain things that you will like and Добро other things that пожаловать you will в not церковь. like. Аминь. But God has still positioned you И in these когда я places. живу в этой церкви, Бог When I дал мне live in вот эту this church, способность контролировать себя. God gives me the ability to control myself. Я живу среди братьев, сестер, которые также могут видеть меня, видеть мою жизнь, но Он дал мне возможность наблюдать за собой. I live with my brothers and sisters, but He Я gave могу me ходить the opportunity знаете, не как to watch over младенец myself. и маленький ребенок, ожидать, мама, что мне сделать, папа, что мне сделать? Я могу научиться этому. I can learn about all this. Библия говорит, что будет время, когда вам не нужно будет вас учить, но Дух Святой будет вас вести, Он будет вас корректировать и направлять вас. So Jesus used to say that there will be a time when the Holy Spirit will lead you. И нам, конечно же, нужны пастора, учители, апостолы, пророки, евангелисты. Нам все нужны эти дары, чтобы они были в церкви. And as pastors, as prophets, as apostles, as evangelists, we Бог always также need to learn about Возложил all на these меня gifts. ответственность за мой рост. But God has put on me the responsibility for my взросление. own growth. И я должен следить за этими вещами. And I have to watch over these Как things. когда-то мама направляла на школу, она говорит, следи за собой, смотри, чтобы каша не падала, чтобы носки надевал там, или еще что-то там, чтобы не ушибся где-нибудь на физкультуре. То же самое Бог, Он берегет нас, когда Он говорит нам эти вещи. So in the same way that my mother Аминь. used to send me to school Давайте and мы tell me встанем watch over вместе, yourself помолимся. and